Вначале не было ничего, и ничего продолжалось очень долго. Но однажды из энергии, что являлась самой сутью ничего, родился великан Энрион. Он был могущественен, ибо бесперестанно впитывал в себя силу, пока наконец не впитал ее всю до капли. Но был он также добр и мудр, ибо знал и понимал все, что было, есть и будет. 3 вечности находился Энрион в бездушном мире. Однако всему рано или поздно приходит конец. Так и Энрион выпустил крупицу своей силы, и из нее родилась Элрида, первая женщина. Элрида стала Энриону супругой и верным соратником. Шло время, Элрида и Энрион вели длинные беседы, смысл которых едва могли бы понять смертные, ибо тогда не было ни речи, ни языка. Они решили создать новую жизнь. Получились 2 наследника, таких же мудрых, справедливых и сильных, как и они сами. Дети Энриона лишь немного уступали в силе своему создателю. Они стали именовать его отцом, а его супругу матерью. Так родились первые дети и появились первые отец и мать. Энрион назвал детей Унгант – властный, и Тарат – мощный. Род свой нарек Ди Энгердмандрено – правители, а расу назвал охотники или пожиратели, ибо ели они сырое мясо, и нужно было его так много, что редко удавалось им насытиться. В миг, когда воплотился Унгант, начался отсчет времени. Унгант сам придумал образ отсчета. Он сделал так, чтобы в 1 минуте было 100 секунд, а 100 секунд складывалось в час. 25 часов равнялись дню, а 18 дней складывались в месяц. 9 месяцев равнялись году. 100 лет составлял век, а 100 веков – 1000 лет. 1000 тысяч миллионов и так далее. Теперь можно было посчитать секунды, годы, тысячелетия и прочее время. Можно было вести летопись. Энриону же понравилось их с Элридой творение, равно как понравилось и творить. И решил он создать для своих детей мир, где они смогут жить. Вмиг первородный соткал из ничего другое ничего, но уже искаженное его собственной силой. То была материя, и должна она была разделять создаваемый мир от хаоса. Черная непроглядная ночь царила в первом мире, и все же это был мир. Детям Энриона свет был не нужен, и не было тогда самого понятия «свет». В созданный им мир Энрион позвал свою жену, но та отказалась, сказав, что однажды создаст свой собственный. Добрый великан предвидел это и лишь поэтому не стал настаивать. Вместе со своими детьми Энрион дополнил созданный мир. Появились деревья и цветы, зажурчали реки, и ввысь поднялись исполинские скалы. Темной синевой разразились океаны, и небо обрело свою голубизну. Забелели облака, из теплых морей подул прохладный ветер. Долины стали изумрудными, а в небе засиял огненный диск Шенгены. Чтобы звезда не уставала, Энрион создал ей верную спутницу, всегда бледную, ясноокую Мааль. С тех пор Шенгена и Мааль попеременно сменяют друг друга на небосводе. Шенгена правит днем, Мааль же властвует ночью. Так появились 2 первые звезды. На землю стали проливаться дожди, и травы зацвели обильнее. Появились новые создания – пушистые белые быки, грациозные алькры, быстрые фрекры, горневидные единороги, чудовищные драконы, сверкающие самой разнообразной чешуей, и еще множество разных зверей и птиц. Постепенно сила Энриона начала растекаться по первородному хаосу.
и из нее стали рождаться другие миры и жизни на них. И тогда пространство заполнилось смехом и радостью. Живые не знали ни бед, ни старости, ни болезней. Чтобы они могли продолжать свой род, Энрион разделил живых на мужчин и женщин. Впоследствии из женщин выделились Марны. Марны не имели груди, зато владели оружием и умели обращаться с первородной энергией. Постоянно оттачивая свое мастерство, Марны во многом превзошли мужчин. В темные эпохи из них насильственно делали солдат и посылали сражаться. Чтобы скрыть нахождение в армии женщин-воинов, правитель, властвовавший тогда, приказал обращаться к Марне как к мужчинам. Он не заботился о своих подчиненных, однако хотел, чтобы те всегда были в строю. Обращение прочно въелось в мировоззрение всех рас и народов, что и по сей день, даже после окончания темных эпох, несчастных Марне до сих пор равняются воинами, и редко удается найти им счастье. Прошли века, и живым позавидовал Унгант, старший сын Энриона. Ему тоже хотелось смеяться и радоваться. Но Энрион не дал ему такого дара, и он не мог этого. Унгант попытался подражать живым, однако у него получался лишь скрежет, повергавший в ужас любого, кто его слышал. И тогда он начал отчаиваться. Со своей печалью Унгант пришел к отцу, и Энрион пожалел сына. Первородный создал ему спутницу и назвал ее Фрига, мудрейшая. Возрадовался Унгант и полюбил жену свою, и долго еще сдерживала Фрига злобу мужа. Унгант воздвиг для жены высокий чертог, прозванный живыми замком Крош. Но в истории нет имени Унгант, ибо миры запомнили старшего сына Энриона под иным именем Кровавый Король. Хоть и любил Унгант Фригу, а пока не видела она, продолжал завидовать, скрываясь за маской лжи. Зависть пускала в Унганте свои ядовитые корни и оплетала все его существо. И задумал он погубить отца, занять его место и умертвить все хорошее, что было в мире. И он начал насылать на живых болезни, печали и моры. И живые стали болеть, горевать и умирать. Их души должны были попадать в уже появившийся загробный мир, но для этого нужен был проводник. Энрион стал этим проводником. Он начал отрезать души от мертвых тел и переносить их в мир иной. Но живых становилось все больше и больше, и несмотря на огромную силу, Энрион начал не успевать переносить души. Тогда он объединил миры в систему, подобную распустившемуся цветку, с центром в мире, который создал сам вместе с детьми, мире, нареченном миром, которого не существует, ибо для живых этого мира не было. Затем он связал эти миры порталами, чтобы можно было легко перемещаться из одного мира в другой. Получившееся творение было наречено Империей Смерти, ибо самого Энриона живые называли смертью, тем, кто приносит покой и забирает в лучший мир. Своих гонцов и слуг великан назвал косарями и жнецами. Они помогали ему переносить души. Впоследствии Энрион переименовал Империю Смерти в Империю Бороде, Единую Империю. Бороде процветала, повсюду проходили богатые торговые пути, шедшие по ним караваны, груженные тканями, специями, посудой и украшениями, казалось, никогда не закончится. Повсюду был мир и порядок. Однако были и те, кто ненавидел Энриона. Это были живые, запуганные и обольщенные кровавым королем. Тот нашептал им, что после смерти всех ждут только мучения и страдания, и не будет никакого успокоения. И многие живые поверили и прокляли Энриона, и от их проклятий он ослаб. И тогда разделился загробный мир,
и стала одна часть его принимать души добрых живых, а другая злых. Видя, что миры начинает проедать гниль неверия и жестокости, Унарион собрал последние силы и прогнал кровавого короля. Тот ушел еще более озлобившись и ожесточившись, но перед уходом предрек: «Я покидаю пределы Империи, но знай, когда Мааль истечет кровью, я вернусь, и горе будет всем». Кровавый король ушел во тьму вместе со своей верной женой Фригой, и там родились у них 5 детей. Юным охотникам только предстояло проявить себя в будущем, а пока мать погрузила их в сон, чтобы они впитали в себя как можно меньше зла их ужасного отца. Кровавый король не оставил своих темных намерений, лишь затаился до поры до времени, копя силу и создавая безобразных тварей. Твари эти были так разнообразны и так уродливы, что их стали называть слугами тьмы. Впоследствии они получили много имен: огненные орки, что наносили огромные уроны живым, гоблины, ночные убийцы, пещерные тролли-людоеды, водные и воздушные ящеры, уригри, отвратительные земляные черви и многие другие. Но, пожалуй, самыми опасными были 2 рода монстров: лжеохотники, твари, имеющие возможность в 10-ром одолеть охотника, и мазорга, почти абсолютно бессмертные и способные противостоять охотникам. И если уже охотники нападали только на нарушивших их границы, то мазорга любили охотиться на жителей Мааль, хрупких эфемерных созданий фей, прозванных ангелами, за их доброту и схожесть с жителями светлой части загробного мира. Так зародилась жизнь, начался отсчет времени, родилось первое зло, повлекшее за собой много бед и несчастий. Произошло первое предательство, запустившее череду необратимых последствий, неостановимых, как сама жизнь. А если тебе нравится история, что я нахожу либо мой голос, не забудь поставить лайк и подписаться. Но в случае, если хочешь смотреть новые видео первым, не забудь про колокольчик. Всем удачи и пока-пока.